Друзья, привет! На связи Дмитрий Штанденко. Всех с прошедшими праздниками. 1 мая, 9 мая. Погодка у нас то жарко, то сейчас вот прохладно. Было 30 градусов, стало 10 градусов. Так, и сегодня я хотел поговорить... Нет, не о бороде. О том скрипе, который я говорил, что сзади, когда человек садится, сзади справа, ну, иногда слева, но в основном справа. И я, получается, методом тыка нашел проблему. А проблема заключалась в том, что сейчас как бы покажу, ну, и расскажу. Там, получается, проушины, которые крепят, ну, откидывается с сиденья. И на самой проушине она там металлическая и с пластиком. И вот этот пластик трется и создает звук такой скрежета. Именно пластмассового, не знаю, там пластмасса, железо. Вот. Меня очень сильно напрягало. Я уже думал обшивку, ну, боковую снимать там. А потом, говорю, тыка, подергал и... Короче, там временно, конечно, но намотал изолентой. И сейчас звука как такового нету. Сейчас покажу, как я именно все это сделал. Вот, получается, сама проушина. И вот это, там вот пластмасса идет. И скрежет вот об этот металл, и здесь создает ужасный скрежет, особенно когда пассажир сядет. Ну и бывало то, что даже уже не садился и скрипело вообще там. Вот здесь то же самое я сделал. Не знаю, кто как бы делал по-другому, как эту проблему решал. Пока что эта проблема решилась, и как такового скрипа здесь нету сейчас. Вот и получается. Такой небольшой скрипачок, как говорится. Ну и проблема пока что решилась. А по остальным вроде бы так немножко обшивка скрипит. Где-то в районе вот здесь. Пока что это не сильно напрягает. Пока что так езжу. Так что, кому было интересно, тоже устраняйте. Либо, если не знали, как это устранить, вот так это происходит. Ну а так, скоро у меня подходит уже ТО. 45 тысяч. Буду ТОшку, наверное, делать. Ладно, ребята. Подписываемся на канал, ставим лайки, комментируем. Если есть какие-то вопросы, пишите. Либо мне ВКонтакте, там, в других соцсетях, либо в комментариях. Ладно, всем удачи, увидимся в следующих видео.